Чистотел колышется на ветру в лесу. Это очень красиво, считаю. Счастье же в мелочах, надо уметь их просто замечать. Это же красиво очень, да? Мне одной нравится. Я одна такая Мария Блаженная хожу, смотрю на цветочки на всякие. Или кто еще такой же? Кайфолов. Красавище. Просто чистотел же, он везде растет, а тут в лесу, и вот на фоне сосны такие. Чистотел солнечный. Это же счастье созерцать такое.